как шепот ветра, тихое «прости». Нам тяжело порой произнести. Перед своим другом или же врагом не хочется винить себя ни в чем. Но я прошу тебя, Создатель мой, извечную проблему разрешить, чтобы всех тех, кто мне приносит в сердце боль, могла прощать и искренне любить. Как часто грех приходится скрывать, свою вину в невинность превращать, чтоб пред людьми святым и чистым быть, почет и уважение заслужить. Но ты, Отец, мне мудрый дал совет, что истины тогда прольется свет, когда не пред людьми, а пред тобой предстану с чисто вымытой душой. Поэтому не будем Богу лгать, напрасно мелом грех свой затирать. Кто хочет свой проступок оправдать, не может Божьей истины познать. Бог учит нас врагов своих любить и за падение друга не судить. Ну а тому, кто в сердце горечь влил, простить сумейте все, ведь Бог и вас простил.